Всем привет, всем здравствуйте, мои дорогие друзья, подписчики, гости моего канала. С вами Лариса, и сегодня у нас цыганское гадание. Что в дороге, что на пороге, что стучит, что гремит, что войдет, что уйдет, что останется. Давайте посмотрим с вами события ближайшего будущего. Итак, перед вами две колоды карт Таро. Рубашечка одной из которых имеет такой изумрудный цвет, зеленый. А вторая колода имеет темно-синий цвет рубашки. Выбирайте по цвету или по номеру 1, 2. И если вы готовы, то мы начнем наше цыганское гадание. Итак, мои дорогие друзья, подумайте о себе, не загадывайте никого. Карты ответят вам. Есть какой-то вопрос, связанный с решением спора какого-то. И карты ответят вам, что же все-таки произойдет в ближайшем будущем. Итак, для тех из вас, кто выбрал первый вариант и колоду с зелененькой рубашечкой, Таро иллюминатов, мы посмотрим, что в дороге. И вот посмотрите, а в дороге то, что еще не подошло близко к вам, а в дороге к вам материальный успех, в дороге к вам стабильность, в дороге к вам мужчина, описанный картой король монет. И это хорошее предзнаменование, потому что идет к вам достаток, идет стабильность, идет и здоровье, а также, возможно, эта карта показывает вашего супруга. Если вы не вместе, если вы далеко находитесь на расстоянии, то, возможно, уже где-то в дороге ваш мужчина. Итак, на пороге. И вот посмотрите, возможно, этот мужчина идет с выяснением каких-то отношений. Рыцарь мечей может говорить о том, что действительно есть какой-то вопрос, который вам нужно решить. Какой-то материальный вопрос. Да, материальный вопрос. Король монет может показывать не только человека, а может показывать и какую-то банковскую организацию, какую-то финансовую организацию. И вот, возможно, вам стоит решить какой-то вопрос. Это уже у вас на пороге. Ну а что приближается? Что приближается в связи с этим? Что стучит? Стучит солнце. Ну, посмотрите, скорее всего, ваши такие вопросы, связанные с финансами, или, возможно, какие-то разногласия с вашим партнером, они приведут вас к взаимному соглашению, и, возможно, вы даже одержите победу в этом споре. Но в любом случае карта Солнца говорит о том, что правда будет на вашей стороне, что все разрешится наилучшим образом для вас. Ну а что же гремит? Что уже вот-вот-вот прямо перед этим солнцем, что вот перед этой стабильностью и яркостью, что уже прямо гремит? А здесь карта Луна. Эта карта говорит о, скажем, возможно, о том, что вы волнуетесь, что вы переживаете о том вопросе, который вам необходимо будет решить с загаданным человеком или, возможно, где-то в органах финансовых или органах государственной власти. Но, скорее всего, здесь карта король монет показывает какие-то финансовые организации, а возможно и это может касаться и бизнеса. И вот если у вас остро стоит вопрос решить что-то относительно какого-то контракта, решить вопросы с подрядчиками, то здесь я думаю, что все-таки вы не должны волноваться по карте Луна, вы не должны, скажем, поддаваться влиянию эмоций, потому что посмотрите, солнце, оно осветит вам путь, осветит все неясности, которые будут стоять перед вами.
И поэтому не стоит волноваться. Ну и давайте посмотрим, а что же уйдет? Что же уйдет? Тройка мечей. И посмотрите, ну, конечно же, уйдет разочарование, уйдет боль, уйдет предательство. Если даже было какое-то предательство со стороны ваших деловых партнеров, вашего законного партнера. Здесь, посмотрите, тройка мечей говорит о том, что уйдет предательство, уйдут сплетни, уйдут разговоры за вашей спиной. И я думаю, что это гадание, оно действительно показывает правду и действительно будет на вашей стороне праздник. И что останется с вами? Ну, посмотрите, карта императрица, замечательный расклад. Вы, во-первых, останетесь в выигрыше. Вы даже после каких-то вот этих недоразумений, возможно, приумножится ваше состояние. Почему я так говорю? Опять же, к вам идет состояние, благополучие и поддержка высших сил. Здесь вот вы посмотрите, после какого-то предательства все-таки к вам придет ваше благополучие. Вы будете наполнены энергией, счастьем. И все-таки императрица, это же, скажем, карта, которая показывает рост. Все, к чему прикасается, все, о чем не подумает императрица, все реализуется в жизнь. Поэтому я вас поздравляю, мои дорогие единички, кто выбрал этот вариант. Ну и давайте посмотрим, а чем же сердце успокоится. Все-таки мы увидели, что все плохое уйдет и позитивное придет к вам. А чем же сердце успокоится? И это карта сила. Еще одна карта, которая показывает о том, что все в вашей жизни в ближайшее время будет иметь положительный эффект. Вы будете здоровы по карте сила, вы будете полны энергии и будете созидательны, так скажем, по карте императрица. Все плохое уйдет из вашей жизни. Пусть этот расклад сбудется для вас, и пусть в вашей жизни будут только положительные моменты. Я вас поздравляю, мои дорогие единички. Прекрасный расклад, и я думаю, что это действительно верное цыганское гадание. Ну, давайте посмотрим. Для тех из вас, кто выбрал второй вариант, мои дорогие зрители, девушки, женщины, мужчины, кто смотрит меня, давайте посмотрим для второго варианта цыганское гадание. Итак, что в дороге? Это то, что еще не совсем близко к вам. Что в дороге? Иерофант. Ну, здесь какая-то правда, здесь какая-то информация, какая-то поддержка, возможно, высших сил или, возможно, кого-то из старших друзей, от, скажем, какого-то наставника и учителя. Здесь по карте Иерофант идут, скажем, события, которые несут в себя какое-то наставничество и ученичество. Возможно, кто-то поможет вам в вашей ситуации. Ну и давайте посмотрим, это что на пороге, что уже на пороге. И здесь посмотрите, карта Шут. Эта карта говорит о новых начинаниях. Если вы действительно хотите начать что-то новое, какой-то, скажем, новый виток в вашей жизни, начать новое предприятие, то вот карта Иерофант, это карта может говорить о том, что вам действительно нужно больше информации, что вам действительно нужно изучить более детально все моменты, все аспекты вашей будущей деятельности с тем, чтобы не сделать поспешных выводов или решений. В любом случае, карта Шут говорит, что на пороге изменения, на пороге новая жизнь у вас. А что же уже прямо стучит в ваши двери? Прямо стучит. Давайте посмотрим, что же стучит.
И это карта повешенный. Эта карта говорит о том, чтобы вы как можно более внимательно отнеслись к своей жизни. И если есть какие-то моменты в вашей жизни, когда вы, возможно, чувствуете вину, возможно ведь такое, вы чувствуете вину, и, скажем, карта Иерофант, которая сейчас находится в отдалении, не так близко к вам, она, скорее всего, эта карта говорит вам о том, чтобы вы отпустили какие-то обиды и отпустили то, что мешает вам жить. Возможно, есть какая-то зависимая ситуация в вашей жизни, которую нужно прекратить, и для которой, возможно, уже и настал момент. Карта Шут говорит о том, что да, вот этот момент обнуления, он входит в вашу жизнь. Поэтому то, что вас замедляло, то, что делало вас виноватым, то, что, скажем, возможно, вы находились в каких-то отношениях, когда чувствовали себя связанными по рукам и ногам, и вот наступил момент, когда вы должны подумать о своей жизни и принять правильное решение. Решение, связанное, скажем, с традиционными принципами морали, что ли, вот даже такие. Возможно, для некоторых из вас очень важным будет попросить извинения у кого-то. Возможно, даже сходить в церковь. В любом случае, в вашей жизни наступил момент, когда вы должны освободиться от отягощающих вас каких-то обстоятельств. Ну, давайте посмотрим, а что же гремит, что уже скоро произойдет. Гремит карта звезда. И вот посмотрите, эта карта говорит о том, что вы на правильном пути, что все ваши начинания, они под покровительством высших сил. Высшие силы благоволят вам, высшие силы покровительствуют вас. И, возможно, кто-то из ваших близких смотрит за вами, из близких, тех, которые уже не с нами на этой земле. Возможно, вы действительно имеете большую поддержку от вашего рода. И вот карта звезда говорит вам о том, что вы не останетесь одни в этом мире со своими проблемами. Вы не останетесь, вы не одни. Во-первых, есть церковь, во-вторых, есть поддержка рода. Ну а для тех, кто является полнейшим атеистом, то здесь карты говорят вам: идите вперед и не оборачивайтесь назад. Впереди у вас прекрасное будущее. Давайте посмотрим, что же уйдет, что уйдет из вашей жизни. И это карта юстиция. Ну, посмотрите, все ваши арканы. Карта справедливость. И по карте юстиция идут события, когда вы, возможно, представали перед судом. Это не значит, что вы были прямо в здании заседания суда, а возможно, кто-то осуждал вас, возможно, кто-то ранил вас своими словами, или действительно кто-то вмешивался в вашу жизнь и как будто бы навязывал, ну я не скажу, что навязывал свою точку зрения, но здесь, скорее всего, какое-то осуждение. И вот это уйдет из вашей жизни. А что же останется? Давайте посмотрим. Четверка жезлов. Ну, посмотрите. Карта, которая говорит о благополучии. Карта праздника. Карта семьи. Карта, когда вы достигнете самого-самого благополучного исхода. Я думаю, что после, наверное, после ваших таких тяжких жизненных перипетий, после ваших таких тяжелых жизненных уроков, все-таки вы
заслужили быть счастливым, заслужили быть свободным от чьего-то мнения. И здесь карты говорят вам, что вы будете счастливы, и у вас будет поддержка семьи, а для тех из вас, кто хотел бы, скажем, иметь семью, есть все предпосылки к тому, что ваша жизнь наладится, и, возможно, даже в вашей жизни появится новый человек, с кем вы могли бы создать свою семью. Ну и давайте посмотрим. Последняя карта. Чем же сердце успокоится? Чем сердце успокоится? Восьмерка жезлов. И эта карта действительно говорит, что перемены к лучшему, они уже прямо на пороге. Вы почувствуете удачу, почувствуете, как положительные энергии или силы действуют синхронно и ведут вас к вашему счастливому будущему. Мои дорогие двоечки, я вижу по этому раскладу, что у вас довольно тяжелая жизнь, что вы пережили очень много в своей жизни. Но посмотрите, из вашей жизни уходят неприятные моменты. Вы находитесь под покровительством высших сил. И ваша жизнь, она обернется для вас счастливой стороной. Я вас поздравляю, мои дорогие друзья, мои дорогие зрители, девушки, женщины, мужчины. Пусть в вашей жизни будут только положительные моменты, а я вас всех обнимаю и говорю вам до новых встреч!